Добрый день. Если у вас вот так же неприлично скрипит дверь, вот, а дверь скрипит очень сильно, значит, я предлагаю взять средство универсальное ВД-40 можно, или М40 сейчас появилась, Клайпеда, Литва, и все навесы пройти. Не надо ни масла, вот, водоотталкивающее средство, очищающее, смазывающее. И с этой стороны. Все. И теперь просто дверью поработать. Вот. Вот. Несколько раз открыть, закрыть. И скрип пропадет. Всего хорошего.